И сегодня я вам посоветовал этот канал Мистер Крон. Я его знаю, он мой сосед, и мы вместе с ним снимали стрим другом. Вот подписывайтесь на его канал и мой. Ну тогда поехали с ним. И всем привет! И сегодня с вами Механик, и сегодня у нас будет механизм для дома. Домашний костер. Тогда поехали строить! Вот мы оказались в миру. Нам для этого понадобится липкий поршень, адский камень, редстоун, раздатчик, любой блок, потом железная решетка и рычаг. Там в конце скажу, что дальше нужно. Тогда давайте строить. Разрываем яму. Еще вот так. И ставим тут так липкий поршень, потом адский камень и раздатчик вот тут. Оп, я тут забыл. Вот тут блок поставить. Вот тут. Вот тут. Вот тут. Вот тут. Вот тут. И вот тут так сверху. Вауч. И вот так сверху поставить. А вот тут железную решетку. Все. Ой. Потом сюда ставим. Не. Вот ставим вот сюда золотой блок. Сюда это. Ой. Наверное, мне так не получится. Не. Получится. Вот так. Вот тут ставим рычаг. Ой, я что-то забыл. Точно, надо вот тут. Еще забыл вот тут вот так редстоун положить. Сейчас поглядим. Все сделали. Нам тут понадобится огниво. Вот сюда. Да. Вот. Вот сюда огниво уложим. Потом еще раз берем огниво. И вот сюда ложим огниво. Все. Вот у нас механизм для дома построен. Такой домашний костерик. Можно тут кнопку поставить, что хочешь. Вот так. Хоп. Хоп. Видите, чуть-чуть горит. Но я сейчас вам еще упрошу, чтобы не горел, глядите. Вот тут ставим. И тут опять золотой блок. Но опять заставляем. И потом вот так хоп ставим. И вот он костер. Вот и все. Чтобы дома было светло. Но чтобы ничего у вас там не поджег, а что подожгет, и вы будете очень долго дом понятно. Этому ролик подошел к концу. Тогда подписывайтесь на мой канал. На моего друга тоже ссылку будет в описании. Ставьте лайки. Всем пока-пока.